Сегодня в Свердловском районе Красноярска открылся первый магазин шаговой доступности. По планам администрации города, цены в этих торговых точках будут ниже на 15-20%, но качество гарантируют местные производители. Как говорят предприниматели, это лишь пробный этап. Сейчас нужно выяснить запросы покупателей и объемы необходимой продукции. Затем в районе должны открыть еще 6 подобных магазинчиков. Мясо, молоко и хлеб привозят сельхозпроизводители из Емельянова, Назарова и Солонцов. По словам продавцов, ассортимент обновляется не реже 2 раз в сутки. Добавлю, такие торговые точки входят в сеть социально ориентированных магазинов «Чистые луга», которых в Красноярске должно появиться 67. Установить все павильоны планируют уже к 1 мая. Везут здание, прибросьте, она семилянного роста, это здание. Мне стыдно было, честно говорю. Вот сейчас молодцы, что открывают наших производителей, наши крестьяне рабочие будут работать. Очень приятно. Без накруток, без ничего. Цены приемлемые.